Зовут меня Роман. Живу и работаю я в городе Донецке. Это ДНР. Ну, Донбасс. С Донбасса я. Около 20 лет у меня стаж каменщиком я проработал. А потом Олег Михайлович увидел ваши видео и благодаря им подучился и начал барбекю, мангалы собирать. Вот собрал первый камин. Благодаря вам. Купил у вас проект. Вот, так что спасибо вам большое. Подписчикам Пламя тоже спасибо за просмотр. Обращайтесь к Олегу Михайловичу. Это беспроигрышный вариант. Это правда. Вот они приточки. Два. Там. С того угла я отверстие в фундаменте пробивал. Когда копался фундамент, когда я заливал его, с армировкой, конечно, все как положено, я пролаживал канализационную трубу и колено выводил наверх фундамента, чуть-чуть ниже паркета. И там к нему я монтировал, такая труба есть, с флажком внутри, для приточки специально. И вот это от нее рычажок. Вот. Влево-вправо он двигается. И вот для приточки каналы. Все сформировал. Это находится в дровнике. Это вся конструкция. Вот. Вот так вот мы потрудились на славу. Там дровник. И там расположены эти приточные каналы. Где-то со второго ряда они начинаются. И вот они вот так вот влево-вправо выходят с угла. Вот по центру камина топки. Там сформирован два канала. Идут влево и вправо. И вот этот вот рычажок, когда поворачиваешь, идет с улицы подача воздуха на вот эти приточные каналы. То есть это говорит о том, что когда будут окна, двери закрыты, камин будет работать и не будет захлебываться. Все выгорает, все как надо. Зуб, конечно, потемнел. Ну, все работает, все хорошо. Работой я доволен. Я доволен, заказчик доволен. Вот так вот он выглядит. Каминчик. И тепло от него тоже. Нехило так тепло. Я думаю, пару топочек таких и вообще будет замечательно. Все тут. В общем, Олег Михайлович, дай Бог вам здоровья. Спасибо вам за проект. Обращайтесь за проектами к Михайловичу. Это очень знающий и очень полезный человек. Все подскажет, все как надо. Он на связи. Дядька молодец, дай Бог здоровья ему. Все, всем добра. Вот. Всего хорошего. Михалыч, вам привет огромный. Добрый день, Олег Михайлович. Вот как и обещал, сделали мы по вашему проекту мангал. Все работает. Все печки, все запускали. Заказчик дверьки сам поставит. Дошли не очень целыми. Но внесу. В общем, все работает, двойной зуб. По вашему проекту все классно. Сейчас будем шашлык пробовать жарить. Ну, что хочу сказать. Трудоемко, но с помощью вашего проекта это очень облегчило нам задачу. Вот. И в целом нам работа очень понравилась. Очень познавательно, очень все так разъяснено. Нам самим понравилось то, что мы сделали. Пробуйте, люди, которые будут делать, пробуйте, все у вас получится. Все, всем добра,